У великому рахунку президент має відповідати по трьом документам: перше, це те, що він обіцяв під час передвиборчої кампанії, друге, те, на чому він клявся, приймаючи присягу президента. Передусім, він клявся виконувати Конституцію країни і виконувати біблійські закони. На яких він поклав руку, обіцяючи Україні що він буде бати за добробут населення і за конституцію? Він як президент має виступати гарантом тих прав і свобод, які закладені в цю в наш в наш основний закон України. Я хочу процитувати буквально дві статті. Стаття 43. Кожен має право на працю що в Включає можливість заробляти собі на життя, яку він вільно обирає, або на яку вільно погоджується. На сьогодні у нас майже третина українців не має можливості заробити собі на прожиття і вимушена ногами голосувати проти такої політики, виїжджати за кордон в пошуках заробітку, причому як правило, нелегального заробітку. Я хочу прочитати нашому президенту статтю 48. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг і житло. І хочу сказати, шановному президенту, що підписуючи закони про державний бюджет, він дозволяє спотворювати такі принципи, як гарантування державою прожиткового мінімуму. І на сьогоднішній день штучно цей прожитковий мінімум занижений в два, а то і в три рази. Таким чином, мінімальна заробітна плата і мінімальна пенсія є в країні значно меншою ніж те, що передбачається конституцією країни. Я рекомендую президенту на ніч перечитувати конституцію, тоді йому вранці не треба буде гадати, які першочергові речі він має робити наступного дня. Шановний президент, коли Брав на себе зобов'язання, напевно, мав почати власне з першої статті конституції, де записано, що Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Ми не приймали в нашій країні кучу всяких законів. Я хочу нагадати, що у нас є військова доктрина, але чомусь у нас нема соціальної доктрини. У нас немає соціальної стратегії. По великому рахунку президент не дав відповідь, якою має будуватись соціальна Україна. Тому на моє велике переконання, що багато негараздів в нашій країні якраз пов'язано з тим, що ми не визначили те, що потрібно нашому українському народу базові елементарні речі. Робота, зарплата, безпека, житло і відповідне медичне обслуговування. Ну і відповідно, безперечно це освіта для громадян. Не давши відповідь на елементарне формування стратегічних планів, ми не збудуємо соціально справедливої країни України. Подивіться, що з курсом робиться. От поставте себе на місці людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічного грунтового. Курс не має бути вище 10. Основне обіцяння, яке стосувалося достатньо великого количества збирателей, яке, к сожалению, президентом не випавне. Это обещание решить проблему э, заемщиков валютных кредитов. То есть тех, кто в свое время в 2007, 2008, 2009 оформлял кредиты в иностранной валюте. К сожалению, у нас государство безответственно отнеслось к этим людям. С одной стороны, оно их в свое время не защитило. И сейчас оно не решает ихнюю проблему, хотя доллар увеличился в несколько раз. И вот это обещание, которое давал президент, оно так и осталось обещанием. И, к сожалению, это способствует увеличению градуса напряженности в обществе. Очень сильно способствует. Конечно. Объективные предпосылки – это прежде всего очень сильное сопротивление банковского лобби, которое вполне устраивает нынешнюю ситуацию, которая устраивает ситуация фактически отъема имущества, отъема жилья у заемщиков валютных кредитов. Банкиры между собой, не на камеру, говорят, что э, таким образом они э, подкармливают свой средний управленческий персонал, давая ему возможность подзаработать. Знаете, как в анекдоте. Дали пистолет и крутись как хочешь. Вот это вот объективные чины. Э, Субъективное, ну, наверное, если президент проявил бы соответствующую волю и желание, то этот вопрос все-таки был бы решен, несмотря на сопротивление. Э, банковских олигархов. Но, к сожалению, мы не видим такого проявления. Сегодня мы наблюдаем банковские Помпеи. Вот есть такое понятие гибель Помпеи, мы сегодня наблюдаем гибель банковской системы. Та система, которая основана на исключительно обслуживании олигархов, а не на обслуживании экономики, не на обслуживании потребителя, она вынуждена будет погибнуть. В той или иной степени ее уже не спасти. Мы в свое время прошли путь, перепрыгнув одну ступеньку, которую проходило все мировое банковское сообщество. Ступеньку кооперативных банков. У нас тоже в законодательстве есть такое понятие. Кооперативные банки ⁇ это банки, которые создаются на основе взаимодействия малого и среднего бизнеса и акционерами там нету одного двух трех акционеров там 300 500 человек акционеров это как раз люди которые создавали этот банк то есть это люди создают для своего бизнеса это люди контролируют свой бизнес и вот эти за этими банками будущее потому что система кооперативных банков в свое время в европе она и выросла в нынешнее банковское сообщество мы сейчас находимся в 16 веке мы находимся где-то среди ростовщиков, среди менял. Мы еще не дошли до нормальной банковской системы. Нам предстоит вот эту вот систему ростовщиков и менял разрушить, трансформировать в нормальную, действующую, цивилизованную банковскую систему. Эволюционно эта система не поменяется. Если ее не менять, она, в принципе, самопоедающая и она не будет сама меняться, то есть ее необходимо менять и менять, трансформировать ее, ну, скажем так, достаточно оперативно, потому что эта система практически губит экономику страны, которая могла бы по, своим, по своему потенциалу быть одной из самых высокоразвитых стран Европы. Она ее губит, поэтому менять надо сейчас, если не сказать вчера. На самом деле, если на все это смотреть в плоскости экономических гадов, экономических то предвыборные обещания в первую очередь, вот в моем понимании, это вот та предложенная стратегия 2020 для Украины. И, в общем, с определенным таким приближением можно говорить о том, что акцент на изменение качества жизни как целевая установка ну, был сделан очень правильно. Прошло два года, у нас изменилось качество жизни в стране, в целом для населения, для народа Украины. Да, изменилось. В какую сторону? В отрицательную. Все, точка. Итог подведен. Главная целевая установка не достигнута, не находится в процессе достижения, а получила обратный отчет, при том при всем, что определенных это тоже нельзя исключать, да, в тех условиях, в которых мы находимся, война и так далее, которую мы, правда, почему-то войну не называем официально юридическим языком, только в риторике. Это может быть, но тогда должно было бы произойти переосмысление, на каком-либо этапе прошел год подходит этап второй год и должно быть сказано избирателям, что ребят, ну, вот, понимаете, то-то, то-то, то-то не получилось с точки зрения движения главной цели, потому что. Но для того, чтобы этого избежать и начать э, развернуть вектор изменений в другую сторону, мы планируем сделать что-то и оценивать то, что мы действительно это делаем, вы сможете, потому что через какое-то время вот посмотрите, у нас будет вот это, через какое-то время у нас посмотрите будет вот это и так далее. Это ничего. Цели, которые объявлялись, это был всего лишь такое, знаете вот. Ложный пуск, то есть э, отстрел тепловых ловушек, которые осуществляет самолет или вертолет, когда хочет уклониться от выпущенной в него ракеты. Вот это то же самое. Вы олигарх? Нет. Почему? Потому что олигарх – это та людина, которая использует державную власть для властного сборачивания. Та модель системы отношений, то есть модель государства Украины, которая существует на сегодняшний день… Вот. Что-то мы получили в наследство от Советского Союза в тот момент, когда он развалился и укратил, он получил независимость. Что-то добавлялось, как такие кирпичики, элементы, каждый период прихода нового человека к власти, причем добавлялось не с точки зрения логики достижения какой-то цели и построения с использованием принципа справедливости, власть, народ, бизнес-среда в системе вот этих отношений. А с точки зрения сиюминутного интереса и сиюминутной выгоды для лица, находящегося у власти, или группы лиц, находящихся у власти. В результате мы получили через 25 лет полностью деформированную систему отношений, которая никакому реформированию уже не подлежит должна быть создана новое. Но вот как раз строительством или созданием нового никто не занимается. Продолжается тот же процесс кладки кирпичиков с юминутного интереса. С Никакому положительному результату такие подходы никогда не приведут. Выход, конечно, есть всегда. Жить в нищете, основная масса народа Украины больше не хочет. Она не хочет той системы отношений, которая а, закрывает социальные лифты для основной части населения, которая нивелирует вот этот э, право справедливого подхода, равных возможностей, базовых для всех, а потом уже, ну, как у кого получится, силу твоих возможностей. Туристическая операция не боже и не будет тревать 2-3 месяца. Она мая и будет тревать годы. Можно было бы, конечно, уже все закончить. Потому что президент в выборной программе своей говорил о том, что ему нужно было ровно две недели. Но так как мы видим, что процесс затянулся, обмен полоненных, это просто олигархические группы, Шантажируют друг друга нашими ребятами. Мы были в Донецке, разговаривали с той стороной, лично с Захарченко, с его э, группой людей, которые и занимаются нашими ребятами полоненными. И мы сделали вывод: нашими сердцами и нашими ребятами просто две стороны, сторона ДНР, ЛНР и украинская сторона во главе с верховно-главнокомандующим Петром Порошенко, шантажируют друг друга. Вот такие наши выводы материнские. Этот процесс уже можно было завершить давно. Они обвиняют друг друга в том, что якобы одна из других сторон не э, выполняет Минские соглашения. А Минские соглашения это и есть договоренности, которые не согласованы с нами, с народом. Мы много раз э, предлагали, чтобы матерей включили в этот процесс. И я думаю, мы бы уже давно решили возврат наших ребят э, э, в, нашу, в наши дома. Система уже 25 лет существует. Она пришла с первым президентом. Они постепенно э, строили эту систему, особенно когда пришел Кучма к власти это его где то рождаемая система вот этого олигархического клана который сейчас правит это им придумано порошенко в том числе участвовал в этом поэтому он у нас олигарх поэтому он владелец фабриков фабрик заводов земли нашей украинской которая в принципе в априори принадлежит украинскому народу конечно они будут обещать. Они будут обещать все, что угодно, лишь бы мы на сегодняшний день не поставили вопроса, вопрос ребром, чтобы вернули нам, народу Украины, то, что они забрали у украинского народа. Как появился Порошенко, президентом стал, это очень логично, это очень просто, потому что в наши дома пришла война. В наши дома они же, олигархи, привели войну. Это их кулуарные олигархические вот договорняки, когда они где-то с кем-то не договорились, их разборки, и случилась эта беда война. На тот момент мы народ Украины, миролюбимый народ, мы не привыкли к таким действиям, и мы поверили в то, что действительно все остановится. Нам нужен был мир, нам и сейчас нужен мир. И на сегодняшний день я со всей ответственностью заявляю, как глава громадской организации, куда входят матери, семьи, всех граждан Украины, которых коснулась эта война, что президент Украины Порошенко должен уйти в отставку, особенно после того, как мы узнали, что свой бизнес он не оставил, деньги отправляются в офшоры, Липецкая фабрика платят налоги Российской Федерации, на которые деньги покупается оружие, перебрасывается в нашу на территорию Украины и убивают наших детей. Вот эта вот эта стена – это показатель деятельности нашего президента. Вы знаете, мы пытались за два года, мы старались быть толерантными, культурными, нам они не дают. Мы уже стали как волчицы на защиту своих семей, своих детей. И вот завтра, 25 числа, это вторая годовщина выборов президента, и завтра мы идем к нему на бесстраховую круглосуточную акцию, мы будем садиться там, матери. Матери Украины, семьи, это будут матери, где наших детей сделали самострелами. Я не верю в это, И ни одна мать не поверит, который доброволец ушел добровольно защищать родину, нашу Украину, сам себя стреляет. Такого в априоли быть не может. Поэтому мы завтра с единственной лозунгом мы идем. Никаких вымог. Президент Порошенко, повин, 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 Негайно должен уйти добровольно в отставку, потому что такой лидер нации не должен быть. Лидер нации должен быть смелый, уверенный, и мы все, народ Украины, должны знать, что мы под сильной защитой.